Всем привет, с вами Некромен. Сегодня мы сделаем с вами дверь. Я покажу, как сделать дверь. Но для начала мне нужно очистить инвентарь. Так, очищаем. Вычищаем. Так, значит, это мне не нужно. Это я, в принципе, съем. Так. Вот это я только что на своей военной базе нашел. Ну все. Сегодня будет как сделать гвозди, шуруп, и как сделать из шурупа дверь. И из двери сделать оконные ставни. Так. Значит, что нам понадобится? Нам понадобится кирка. Самый главный инструмент. Кирка и костер. Давайте я вам покажу, как костер делается, потому что без костра тут просто не обойтись. Так, сломали мы камень. Логично, чтобы добыть еще камня, перезаходим. Да, кстати, я забыл вам сказать, я улучшил свой домик. Вот у меня такой двухэтажный дом стал, я вам потом покажу внутренности дома, что у него внутри. Сейчас сделаем. Так, копаем. Есть. Все. Мы все собрали. У нас 17 килограмм 5 грамм. Понесли. Так. Также советую, если вы строите дом, надевайте черный рюкзак, так как он больше вместим. То есть в него 20 килограмм можно вместить, а в зеленый можно вместить всего 17 килограмм. Так. Чтобы сделать металлолом, нужно сделать сначала камень из камня, металлолом. Так, то есть из огня и камня металлолом делаем. Из металлолома и огня делаем шуруп. Все. Как раз у меня куча шурупа, мне это очень радует меня. Так. У меня не осталось камня, показать вам, как сделан костер. Перезаходим. Так, вот мы и перезашли. Сейчас я вам покажу, как делается костер. Костер делается, проще просто не придумаешь. Палки и камень. Просто вот берем пару камней, вот так вот, и рубим, где-то одно дерево. На доски ничего не пилим, то есть доски на палки ничего не пилим, просто дерево разрубили. Что-то я ошибся. Что-то тут как-то мало упало. Ладно, пойдемте срубим еще одно дерево. Вот, рубим и рубим. И еще раз рубим. Так, из двух палочек, нет, не из двух палочек, из четырех. Так, сейчас я сам сделаю, просто не помню уже. Да, из 4 палочек и 6 камней можно сделать один костер.
Не, из 4 палочек и 4 камней можно сделать костер. 4 палочки, 4 камня. По-моему, это очень легко. Так. Поставим костер вот сюда вот. Зажгем его на букву F. Чтобы использовать костер, нажимаем инвентарь, крафт. И тут появляется такой огонек. Нажимаем, и все, можно крафтить. Так, чтобы сделать дверь и оконные ставни, нам... Что нам нужно? Так. Нам нужно дерево. Рубим. Так. Возьмем дерево и болты. Нет. Так. Сейчас я тут сам проэкспериментирую чуть-чуть. Так, сделаем так вот. И болты. Вот это факел, то есть если палочки скрестить с болтами, то получится факел. Мне как раз нужно много факелов. Так, сейчас я пару факелов сделаю. Так, значит, так. Фейл. Сейчас, погодите. Я забыл, как делается двери. Так, я вспомнил. Для дверей нам нужны рамки. Все палочки эти выкидываем. Я, конечно, извиняюсь. Так. Рубим. Что ж делаем? Рамки. 2 рамки. И вот так вот. И болты. Получается 2 двери. Сейчас я вам покажу. То есть двери можно ставить куда угодно. Я туда ставить не буду. То есть все, дверь поставили, F нажали, закрыли, открыли. Так, чтобы сделать оконные ставни, нужна дверь и болт. Получится оконные ставни. Так, оп. В окно вдеваем и все так. F нажали, открыли, закрыли. Вот. Чтобы быстрее сломать это все. Офигеть, там сколько всего лежит. Так. Ладно. Кому понравилось это видео, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока. До новых встреч.